У меня, кстати, пришли... У меня клавиатура от ДП пришла в коллабе Сака. И кикапы их. Тут еще кое-что пришло, но я этого не могу показать. Я могу только коробку от этого показать. Вот в такой вот коробке шел секретный девайс. Короче, я же тут пришел девайс вам показывать. Я уже 1,5 часа стримлю, а я это вообще планировал с самого начала делать. Не знаю, похуй ли... Ну, мне кажется, всем похуй. Может быть, вы просто хотите увидеть, как выглядит коробочка с кейкапами. И как они выглядят внутри. Я сам еще, кстати, не видел. Для меня это что-то новенькое. Вот. Тут, короче, вот такие бутерброды и слои. Первое — это белые кейкапы, которые в основу идут. И... Ну, естественно, какие я попросил кейкапы, кроме как, блядь, в советском стиле. Ясен хуй, пацаны. Не обсуждается даже. Как бы вот оно все. У меня теперь есть отдельные кейкапы в советском стиле. И я их обязательно когда-нибудь, где-нибудь в какой-нибудь кастомке использую. Все приходит. Вот, все пришло. Так. Блять, штучка вылетела. Блять, подожди. Просто мне прислали кейкапы. И они просто приходят как кейкапы. А синий где? Кто синий? Кто синий? Я синий? Я вроде сегодня пиво не пил. Надо пятерки накатить нашу зов прошивку. Да накатывается чуть-чуть. Ака коллаба. Вот ее я еще не тестил, я даже не знаю, как она выглядит. Я обзоры смотрел, но вообще не помню, что там внутри. Это должна быть не очень коллаба. Я не буду прям сегодня в подробности как-то все показывать, рассказывать. Тут есть вот такая штука. Кабель авиатора имеется? Не, без кабеля авиатора. С этими гаскет прокладками. Точнее, сэндвич прокладками. Дополнительный пробел, эскейп, пулер и обычный провод. А, нет, там еще что-то есть. А, пулер для кикапов. Чего? Для свечей отдельный. А, здесь не комбинированный. Ну, кстати, вот это вот удобнее. Вот многие как бы комбинированный. О, комбинированный пулер в комплекте, как удобно. Удобнее не комбинированный. Говорю как человек, который пользовался и тем, и тем. Не знаю, что все так дрочат на комбинированные. Белый, синий, красный. Не понял. А, то, что в советском стиле, так Советский Союз, это не про Российскую Федерацию. Ты шо нахуй? В чем разница? Да просто удобство. Так, ну и сама, собственно, клавиатура. Вот, попросил беленькую. Ебать, она тихая. А зачем такие тихие делать? Я не понимаю, что у Dark Project за дрочь на тихие клавиатуры. Давайте на столе сейчас попробуем потыкать на нее. Ебать, она тихая. Обычные кнопки, ебать, какие тихие. Но пробел, если его уже побить, то да. Слушайте, не так плохо, как я изначально думал. То есть для меня... Тут даже флекс есть какой-то. Но я думал, будет хуже на самом деле. То есть я ее изначально оклеветал как проеб в дизайне как минимум. Многие скажут, что красиво, но как по мне, но это вообще ни в какой затап не вписывается просто. Оно может быть и красиво само по себе, ну, на любителя. Но может быть кому-то и красиво. Но даже для тех, кому это красиво, я не вижу, в какой затап оно может вписаться. И как бы тут, как по мне, проеб по дизайну уж точно. Кнопки, ну, блядь, приятно жмутся, окей, типа. То, что она такая тихая. Я не знаю, зачем она такая тихая. Я реально не понимаю, в чем тренд у Dark Project делать настолько тихие клавы. Ну, короче, я не собирался тут какой-то прям полноценный обзор-тест делать. Я просто хотел распаковать и посмотреть. Я на стримдеку воду пролил. А, не-не-не-не-не. Не попало. Не попало на саму стримдеку, рядышком пролилось. Фух. Цвет в один как КД-83А. Да, это типа... Так это и есть КД-83А, только в коллабе Сака. Покрашенная, скажем так.
в другой цвет, и другие переключатели стоят. Тут, по-моему... Да, зерконы стоят. Или не зерконы, хуй знает, они черные вроде зерконы. Я это уберу сразу, все. Это я потом сам более подробно протестирую, попользуюсь ей какое-то время. Это знаете, для чего нужно было? Сколько она стоит? Да неважно. Это все равно не... Это уже относительно даже старая клавиатура. Но она мне нужна была для ролика. Я протестировал все девайсы Dark Project. И чтобы реально протестировать все девайсы Dark Project, мне не хватало вот этой клавиатуры. Вот и все. Это единственная причина, по которой она вот у меня появилась. Я у ДП попросил, чтобы мне ее выслали, чтобы составить реально ролик, блядь, где я реально попользовался всем. Ну, всем в смысле новой формации ДП. ДП, оно как бы существовало еще и до выхода КД-83, но там слишком уже старые девайсы. Их не существует. Забудьте, что такое происходило, когда было европейское подразделение ДП. Никто уже не говорит всерьез. Никто не рассматривает эти клавиатуры, они никому не нужны, потому что это старые.